Добрый день, уважаемые клиенты! Вашему вниманию предоставляется краткий видеообзор тягача Scania G420 2011 года выпуска. Тягач пригнан из Франции, имеет оригинальный пробег в 500 тысяч километров. Тягач оснащен дизельным двигателем мощностью 420 лошадиных сил, который отвечает экологической норме Евро-5. Также на машине установлена коробка передач с системой механизмом переключения передачи круиз да? на автомобиль установлены шины 315 на 80 в прекраснейшем состоянии Это на передней оси или на рулевой да, тоже, тоже резина 300, 315 80 точно такой же размер сзади тоже в состоянии вы можете убедиться отдельное внимание надо обратить на алюминиевые облегченные диски, как на задней, так и на передней оси. Это свидетельствует о том, что автомобиль имеет подготовку для перевозки опасных грузов, так называемую, так называемую АДР подготовку. Кроме перевозки, собственно говоря, топлива, этот автомобиль идеально подойдет под перевозку самосвального полуприцепа здесь с правой стороны можно установить бак для гидравлической жидкости, укомплектовать машину. Мы находимся в кабине тягача Scania G420. Вы можете по видео убедиться в том, что кабина находится в очень хорошем состоянии. Пробег конкретно этой единицы 504 тысячи километров. Вы видите, с полоборота. Мотор работает ровно все есть для удобства водителя. Ну, теперь давайте немного расскажем о комплектации, так сказать, о рабочем месте водителя. Ну, все, собственно говоря, как бы рабочее место оборудовано или водительское место создано все с максимальным комфортом. Э -э, управление бортовым компьютером на руле, э -э, система круиз-контроля, э -э, климатическая установка с... управляется тоже, как бы выставляется температура с дисплеем. Есть режим рециркуляции воздуха, автономный отопитель, которым можно пользоваться зимой. Коробка передач с управлением системы Аптекруиз очень легко тоже в эксплуатации, как бы в пользовании, как на, как на легковом автомобиле. Джойстик, движение вперед, нейтральная передача, задняя передача, гидравлический замедлитель, он же ретардер, тоже его режимы выставляются. Как бы. Отдельно надо отметить, что на этой машине установлена коробка отбора мощности. Ну все с прицелом для дальнейшей до комплектации гидравлика и, и перевозка либо бочек, либо самосвальных прицепов Для того, чтобы ознакомиться с техникой, которая есть в наличии у официального импортера компании Искания Украина», вам необходимо приехать в центр по продаже техники с пробегом, который находится на 50-м километре трассы Киев-Житомир.